В выставочном зале Музея изобразительных искусств продолжается выставка «Вдохновленные солнцем. Живопись и декоративно-прикладное искусство народов Кавказа и Средней Азии». 138 предметов декоративно-прикладного искусства, картины разных времен и народов просто поражают воображением. Фигурки стариков из глины и керамики, мирно попивающие чай в исполнении узбекских мастеров, глиняные вазы дагестанских умельцев, гончарные работы из Армении, целые композиции, рассказывающие о жизни на Средней Азии, картины, каждая из которых поражает как сюжетом, так и грамотно подобранной цветовой палитрой. И все это гармонично сочетается и представляет нам весь Восток. Здесь представлены очень известные в мире декоративно-прикладного искусства, в мире живописи имена, которые тогда еще были известны еще во времена Советского Союза, когда были объединены в 15 республик. И сегодня мы можем наблюдать живопись таджикских мастеров, узбекских мастеров, армянских мастеров, прекрасные живописные полотна, которые не оставили ни одного нашего посетителя, зрителя неравнодушными, потому что для создания этой экспозиции были собраны лучшие предметы живописи декоративно-прикладного искусства, принадлежащим кавказским и мастерам Средней Азии. Выставка «Вдохновленные солнцем» – это совместный проект Музея изобразительных искусств нашей республики и Государственного музейно-выставочного центра Росизо. И он уникален в том плане, что никогда ранее в нашем регионе не было представлено такое количество участников с широким охватом регионов и культур, географии мастеров – Грузия, Армения, Азербайджан, Дагестан, Осетия, Казахстан, Туркменистан, Таджикистан, Киргизия. Здесь и известная среднеазиатская керамика, здесь уцукульские мастера дагестанские представлены с художественной насечкой, здесь и керамика дагестанских мастеров. И каждый, кто присутствовал на этой выставке, и в частности и мы, как сотрудники нашего этого музея, нашли для себя интересные вещи, которые мы могли наблюдать. И, конечно, за такой выставкой можно не просто понаблюдать, но и научиться многому. Для художников и мастеров декоративно-прикладного искусства это возможность перенять опыт у восточных коллег, у тех, кто никогда не пробовал себя в ремеслах и искусстве, попробовать свои силы в новом деле. Чайная церемония среднеазиатских народов чайхана давно стала брендом в нашей стране, но вот искусство – это нечто другое. Смотря на композицию узбекских мастеров, где нашему взгляду представлены фигурки старцев в восточных халатах за чашечкой чая, так и чувствуешь, что попал в какую-то другую реальность. Создавалась она с 1980 по 1988 год. Здесь такие восточные персонажи, которые немножко даже близко нашему национальному колориту, потому что, наблюдая вот за этими фигурками, мы уже создали для себя наш такой ингушский колоритную композицию, которую мы уже даже, наверное, знаем, кто ее нам будет потом делать. Потому что в каждом герое, вот в каждом предмете мы увидели нашу определенную ингушского мастера. Здесь они сидят на дастархане, вот здесь центральная, да, они как бы, если композиция называется чайхана, вот они сидят за чайханой. К сожалению, вот здесь выставочное пространство не вместе вот это выставлено. Мы можем наблюдать, да, вот чайханчик несет чайники с чаем, а здесь уже выседают как бы более старшие, которые спокойно выпивают вот этот чай в пиалах. В миниатюре выполнены вот такие немножко детскую такую посуду они изготовили. Здесь на керамическом тоже с нанесением глазури роспись. Здесь как бы художник сделал имитацию восточного плова. И здесь очень много таких мыслей возникает. Вот, уже тот творческий полет дает возможность идти все дальше и дальше. И мы уже представили для себя уже другие сюжеты про нашу ингушскую жизнь, про наших ингушских стариков, вот как бы мы сделали бы. Поэтому эта композиция действительно занимает вот самое такое интересное творческое место вот в этой экспозиции декоративно-прикладного искусства, отведенное вот
даже центральное место отвели вот этой композиции. Вазы, игрушки, всевозможные глиняные изделия, картины с причудливыми сюжетами и героями – это не просто впечатлит вас, но и оставит какой-то след в вашей душе. Ведь все это сделано в разные временные рамки – в 60-е, 70-е, 80-е, 90-е годы. И, возможно, кого-то из мастеров нет среди нас, но он оставил после себя наследие, которое расскажет посредством одного предмета о всем народе. Так что спешите на выставку, ведь она продлится до 15 августа. И еще соблюдайте меры защиты. Ковид не дремлет. Соблюдаем дистанцию, носим маски и наслаждаемся искусством.